Представляю вашему вниманию видео о весенней охоте на вальшнепа на тяге. Это очень короткая охота. У нас она открыта 10 дней в году. Охотиться разрешено только вечером, а тяга длится всего 15-20 минут. Начинается в сумерках и заканчивается в темноте. Вальшнеп тянет и позже, но уже слишком темно, чтобы сделать выстрел. Весна в этом году ранняя, снег давно сошел. Погода переменчивая и сырая. Вальшнеп любит сырость и тихий вечер. Место для охоты выбираю на поляне, между лесом и овражком, поближе к кустам. Этот летающий кабанчик до последнего тянет над кустами, и только когда не остается выбора, перелетает через открытые места. Осенью и весной для вальшнепа я использую бесконтейнерную семерку или восьмерку дисперсант. На ходовой охоте чаще восьмерку, а весной предпочитаю седьмой номер дроби. Ружье вертикалка от Arms SP Woodcock. На вечерние охоты обязательно ношу фонарь. Сегодня со мной поисковый SignTouch 30. Очень мощный, луч до полукилометра. Камера, конечно, не передает его яркости, она очень слабо видит в сумерках. Главное мое требование к технике – это защита от воды и желательно ударов. Фонарь имеет водозащиту и выполнен из авиационного алюминия. Поддерживает быструю зарядку, а также сам может служить в качестве пауэрбанка. Как раз как только мы добрались до места, пошел мелкий дождик. Времени до начала тяги оставалось немного. Браво, молодец. Браво, браво, мой хороший. Браво, мой мальчик.